Так, ну если брать первый вопрос, наверное, все-таки сейчас это Артемовск. Завершился ли полностью выход подразделений ЧВК «Вагнер» из Артемовска? Да, 1 числа мы практически вышли все. И как я и говорил о том, что у нас остались 2 специалиста, Бибер и Долик, да, которые должны спасти русскую армию, если вдруг будет опасно. Но на самом деле 2 числа мы все вышли. Сегодня у нас 5-е, да? Сегодня 5-е, никого уже не осталось. И подразделения все частично вышли на линию Вагнера, практически все остальные вышли сюда, в полевые лагеря. Вот у нас уже добрые выстрелы пошли сзади, да? Вот они, ребята, да, обучаются, тренируются. Значит, что происходит в Артемовске? Все позиции передали корректно, подписали все акты, все в порядке, все хорошо. Вчера поступила информация, и она подтверждается о том, что сады на юго-западе Артемовска заняли уже подразделения ВСУ. Заняли почему? Потому что когда там были ЧВК «Вагнер», то, несмотря на то, что опасность высокая, тем не менее в садах зарывались, стояли и отражали любые попытки контрнаступать. У Министерства обороны, к сожалению, другая тактика. У них тактика по принципу, что если есть очень хорошо укрепленный район, значит в нем можно находиться. А если нужно приложить усилия, то лучше не находиться. Пустоты в войне не бывает. Война пустоту не терпит. И поэтому в садах находятся ВСУ. Если в садах ВСУ не выбить немедленно, а их надо выбивать постоянно, артиллерийским огнем, пехотой, то они зайдут сначала в Тетрис, после этого, и все остальное будет складываться в том же направлении, как мы и наступали, собственно говоря. И самое опасное, что это сложение, оно может оказаться гораздо более быстрым, чем наступали мы. Мы наступали 7 месяцев, после Попасной вообще год, двигались по всем территориям. Если будет такое же отношение у подразделений Минобороны, как и сейчас, то я боюсь, что все в обратном порядке сложится за месяц-полтора максимум. А что в Солидаре сейчас? Там есть какие-то попытки тоже продвижения ВСУ? В Солидаре, значит, война, мы воюем, собственно говоря, сами с собой, да, как сказал Вагнер Дима еще в 2014 году. Мы воюем сами с собой. Поэтому наш менталитет, наш подход, наши все тактические шаги, они приблизительно такие же, как у противника, и у противника такие же, как у нас. Мы все выходцы из одной школы, с одной земли, собственно говоря, и учились в одинаковых приблизительно войнах. Ну, мы больше чуть-чуть войн прошли, ну не чуть-чуть, а мы больше прошли, как ЧВК «Вагнер». Вот, поэтому у противника, у него понятная стандартная тактика. Сначала щупаем оборону, после этого вклиниваемся туда, куда пошло, и там наращиваем усилия. С точки зрения Бахмута и Солидара есть три ключевые дороги. С Часова Яра, со Славянска и с Северска. Если идти по 3 дорогам, то понятно, что часть подразделений начинают разрезаться и попадают в капкан. Это украинцы и делают. Сегодня были утрачены позиции около Раздоловки. Это у нас северное направление. Несколько дней назад они шли по дороге со стороны Славянска. Не сегодня-завтра пойдут с Часова Яра и добавят второе кольцо, грубо говоря, попытки окружения нашей группировки. Они добавят ее по низу, подрезав со стороны Азаряновки, Курдюмовки и, собственно говоря, Торецка. Если начать отступать, то дальше будем отступать сначала до линии Вагнера. Мы не будем отступать, мы сейчас здесь вот, да, сосны, все хорошо, готовимся. Подразделения Министерства обороны будут отступать сначала до линии Вагнера, а после этого и дальше неизвестно докуда. Тактика Министерства обороны, она порочная. Они все рисуют на картах и все ведут обманы. И поскольку ведутся обманы, то руководство уверено, что все в порядке. Рядовой состав понимает, что все, как говорится, полная жопа. А там где-то, правда, бегает туда-сюда посередине. И в итоге никто не знает, где кто находится. Поэтому главная задача Министерства обороны сегодня – это в телеграм-каналах и в СМИ играть в красивую историю, сохранять свое лицо, а в телевизоре говорить, что мы наступаем. На самом деле, то, что происходит сейчас на Артемовске,
это приведет через 2 недели к серьезным тактическим просерам. Вот если говорить, вот, как вы упомянули, да, у нас младший состав, да, рядовые бойцы, они понимают, как бы находятся на земле, в чем, скажем, причины, да, каких-то проблем. Наверху командующие этого не понимают, судя по всему. Как исправлять это, чтобы в короткие сроки, чтобы вот удержать то, что уже наработано? Не исправить. Вот сразу, я вам говорю, это не упадническое настроение, это исправить невозможно. Потому что о том, что это нужно исправлять, я начал говорить 19 марта 2022 года, когда мы впервые сюда пришли. Управление отсутствует, планирование отсутствует, подготовка отсутствует, взаимоуважение отсутствует. И дальше все это замещается истериками наверху. Вот у нас сейчас, потом, наверное, коснемся этого, на запорожском направлении идет катастрофа. Это катастрофа, при которой взята уже Новодонецкая, противник туда зашел. И если войска будут отступать дальше, отступление войск в глубину 5, 7, 8 километров, это значит потом бесконтрольный заход противника на любую глубину. И если ты заходишь на чужую территорию, которая исторически, грубо говоря, не твоя, да, там в обозримых там 10-15 лет, то ты можешь затормозиться, потому что идет сопротивление мирных жителей, требуются пути подвоза и так далее. Но мы же хорошо понимаем, что 50% жителей на этой территории, это как минимум, они будут помогать ВСУ. И поэтому, как только ВСУ зайдет чуть-чуть вглубь, то дальше они пойдут на Бердянск и на Мариуполь. И остановить их будет невозможно. То, что сейчас происходит. В руководстве Министерства обороны истерики, требование срочно наступать, требование срочно отбивать, и никто на землю не опускается. Шойгу и начальник Генштаба уже давно должны были бы быть там, где им положено. Я Шойгу звал в Артемовск. Он не приехал, но ему надо было одеть бронежилет и проползти по Артемовске на пузе, потому что Зеленский ползает, Залужный ползает, этот... Вот она. Нет, Сырский, да. Саша напоминает хорошо, лучше меня знает обстановку. Сырский ползают, все ползают. Где наши-то эти клоуны? Почему они не идут? И поэтому они ничего не знают, гонят от себя эту мысль. Кто приносит плохие новости, тот негодяй. Те, кто приносит хорошие новости, раздаются звезды героев России направо и налево, лишь бы новость была хорошая. Поэтому нам история уже этих ошибок сейчас не пустит, не простит. Я думаю, что Бахмут при такой обороне, он недолго пробудет Артемовском. Что делать-то рядовым бойцам на местах в такой ситуации? Если рядовым бойцам в такой ситуации делать следующее. Мы ждем еще 2-3 недели по Белгороду, по Запорожью и так далее. ЧВК «Вагнер» сегодня единственная структура, которая армейская, полноценная, с самолетами, вертолетами, танками, артиллерией, всем остальным, что необходимо. РЭП, РЭР, беспилотниками, разведкой, спутниковой, наземной, любой, агентурной, которая способна что-то делать. Я говорил о том, что мне нужно 200 тысяч человек. Меньше, чем 200 тысяч человек на линии фронта Луганск-Донецк не справятся. Мы готовы полностью взять на себя ответственность. Но есть еще одна проблема. Вооружение, боеприпасы и все остальное, в котором находится такой же хаос сегодня, как и в самом Министерстве обороны. Что делать рядовым бойцам? Я когда ездил по стране, кстати, ездил не с предвыборной этой кампании, как многие считают, а ездил к своим медиапартнерам, с которыми мы общались. И единственное, что это все показали людям, для того, чтобы люди не думали о том, что мы там шушукаемся между собой. Пошушукались, было бы еще хуже. Я говорил о необходимости мобилизации. Мобилизация — это не значит, что ты идешь на фронт. Это не значит, что завтра ты идешь воевать. Это сейчас так получается. Человек приходит, его мобилизуют, 3 дня походил, побухал, и после этого тебя выкидывают на мясо. А это значит длительная глубокая подготовка, взаимодействие, для того, чтобы сформировались подразделения, которые могут в коллективе работать. Минимальный коллектив — это рота. Поэтому нужно пройти одиночную подготовку,
слаживание отделений, взводов, затем рот, и только тогда можно выпускать человека на войну, когда он будет хоть что-то понимать. То, что сегодня происходит, это вот так вот перемешанные подразделения, причем у нас же еще руководство, которое принимает решения военные, это люди абсолютно тотально бездарные. В военном плане это абсолютные неучи, которые, кроме того, что они сами не знают, что делать, они рушат то, что было когда-то создано. Вот была единая структура ВДВ. ВДВ выполняет определенные задачи. Оно должно занять какой-то плацдарм, пока у них не кончился БК, туда должны быть остальные подразделения. Так всегда делалось. Теперь ВДВ у нас, как пехота, стоит, защищает какие-то территории. В это ВДВ вкидывают мотострелков, вкидывают мобилизованных, кого угодно, лишь бы создать пузырь, что якобы там есть какие-то люди. А поскольку руководство не бывает на земле вообще, поэтому им наплевать. У них есть понятие, вот есть полк, а в этом полку 4000 человек. 2 или 200 им глубоко насрать. Их интересует такой вот ежик красного цвета на карте, в котором обозначается этот полк. Поэтому что-то сделать глобальное сейчас невозможно. Нужно было начинать год назад, готовить армию, и для этого, собственно говоря, мы и сделали эту бахмутскую мясорубку. Бахмутская мясорубка – основа, как бы это пафосно ни звучало, но это спасение русской армии и чести России. То, что делалось в Бахмуте, почему наступление началось? Мы 1-го вышли, 2-го вывели всех. Я говорил, что мы остаемся до 5-го, сегодня 5-е. И поэтому все понеслось. Бахмут он занимал ВСУ. ВСУ вынуждено было вкидывать туда все силы в Бахмут. Теперь у них нету этой необходимости. Для того, чтобы противник не мог сконцентрироваться, ты должен бить его. Либо он будет бить тебя. И если ты будешь в том состоянии, в котором мы сейчас есть, понятно, что победа пока не на нашей стороне.